согласиться погулять. Бачок, отпустишь меня погулять? Да, меня. Да. Блин, где ты не оказался? Ладно, нужно как-то выбираться из этого места и вернуться домой. Так. Тут туда есть. Вернуться обратно в кабину. Сделаю вид, что ничего не произошло. Что ничего не произошло. Ух ты, есть ключ. Нужно воспользоваться этим ключом. Не может быть. Это что, мой дед? Не знаю, это же мой дед. Я ездил к нему в деревню. А? Так, Дед, ты что, меня не узнаешь? погоди-ка. Я ж твой внук. Что-то здесь не так. Так где что-то не так? Ну, вроде все на месте. Да... Дед, ты меня что, не узнаешь? Дед! Дед! Эй, ясно, дед какой-то сумасшедший. Как это там называется? Без памяти, что ли? Так, ладно, что ты туда сесть? Колбаска? Блин, ну я не голодный. Зачем тогда есть колбаска? Так. Так, вот он. Так. Ух ты, тут код 572. Нужно его запомнить. Косточки. Так. Не знаю. Это шкаф наверняка так надежно. Так, ну все, нужно быстрее идти обратно в камеру. Так, дед поймал меня, а то дед какой-то сумасшедший. Вдруг он меня не узнает. Так, ну все, нужно сидеть тут. Дед! Деда! Дед! Пьяный. Дед у меня не бухатый. Ладно. А? Ну, вроде все на месте. Так, ладно. Так, точно что-то не так. Ясно. Вот я с этой складской кошкой могу воспользоваться. Им обычно использовать замки. Да, получилось. Отлично. Отличное место, чтобы спрятаться. Ну все, нужно быстрее вернуться. О нет! Нужно быстрее прятаться.